Всем доброе утро. Так, мы уже проснулись. Александр уже съездил, скупился, сидит он. Скупился на день рождения. Пока мы тут то валялись, то, короче, ничем не занимались. Он у меня, как всегда, умничка. Заняться нечем ему с утра. Мается. Говорит, поехал, я скуплюсь. Хотели еще Ромчика подстричь, но везде занято. Ну, как занято? Ну, и занято, и очередь. По 2-3 человека, короче. Думаем сейчас собраться, и тогда уже, может, заскочим, посмотрим, сколько людей там. Может, удастся подстричь Рому. Так, Оскар у нас выгулялся, да, лежит, отдыхает. Конечно, везде бардак, но ничего, сейчас будем все убираться. Виктория там валяется еще. Вставай, Китя, собираться надо уже. А? Еще утро раннее. Ага. 11 с чем-то. Утро раннее. 12. Ну, 11:30. Вообще здорово. Короче, сейчас буду все убирать. Мы вчера выкупались. Полотенца висят, сохнут. Все притом. Тут Роман с утра сидит, уроки учит. Учится, короче. Ну, сейчас у него 2 урока уже нету, да, подряд. Короче, сейчас у него нету уроков, отдыхает. Тут тоже сейчас порядки наведем, надо посуду помыть. Вот, все, короче, навести порядки, чтобы квартиру оставить чистой. Вот. И поедем опять на дачу. Да, сына? Где лучше, дома или на даче? Скажи, сейчас лучше дома, да? Накупался вчера, да? Часа 2 купался вчера, представляете? Это вообще... Да мы вчера, и Вика, наверное, час где-то купалась, и я тоже. Короче, балдели. Так, ну мы уже собрались. Рома! А ну иди собирай компьютер свой. Давай, все собирай. Все зарядки собирай. И стаканчик на место ставь. Сейчас поставлю. Давай, молодец. Так, ну мы, как всегда, у нас сумок полно. Вот. Что туда, что обратно. Что туда, что обратно. Все возим. Туда-сюда, туда-сюда. Тут все прибрались, все нормально. Там, как всегда, обнимашки. Погода замечательная на улице, класс. Наверное, последний день тепла. А там кто его знает, посмотрим. Ты ко мне идешь, да? Ты мой хороший мальчик. Со мной спал всю ночь. Да, Оскар. Что ты, Белецкую проведал? Дорожки свои помнишь? Протоптанные. Обписанные. Кустики все помнишь свои? Да он уже заново их пометил 4 раза. Ну да. Да. А ты что, с лампой сюда ехал? Нет, я ее забираю, Зачем? чтобы себе включать. Так у Вики есть там. Есть там, заберешь. Такая самая. Не надо забирать отсюда, сына. Что? Так я тут ничего даже не... Рома, понадобится она еще здесь. Когда-то. Ну, может, еще приедем. Что ж мы... Я надеюсь, мы не последний раз сюда приехали. Папа, кстати, ты когда мне зарядку отдавал, я тебе так ее не отдал. Вот это. Я твоего не пользуюсь. Или это моя? Ты переставлял зарядки? Лёг, я не могу убрать. Так, дали Оскару таблетку до листов. Готовим его к Ты прививке. переставлял зарядки? Ну, типа... Все, умничка. Тогда это моя, значит, да? Твоя, твоя. Куда? Я ничего не переставлял, я ничего не делал. Ну, ты просто мне дал вот эту... Ну, твоя зарядка, все. Забирай. Дома разберемся.
Ну, наверное, Я это. вообще никому ничего не давал. Дома мы все То дома лежала вот та зарядка у нас, господи, никак не разберемся, где чьи зарядки. Надо по этим Маркером, намечать. точно. Короче, дали таблетку, не дают договорить даже. И в среду, да? Да, это все Вика. В среду, наверное, повезем Оскара на прививку. А это все папа. Это какая? Что за прививка? Я не поеду. Ежегодно? Ежегодная, да. От чего? Ну, если вдруг его Вика укусит, чтобы ему ничего не было. Видишь, он не заразил. Ну да. Или кричать на меня будет. Да, еще один. М, Там от всего, там же там 7 или 8 болезней. Я Понятно. вытираю. У нас до сих пор уголок наш красивый. Шарики доживают свое. Я вытираю. А эти шарики 12 лет так и остались надутые вот. Надутые на нас. Что, не видишь? Господи, лучше там мой. И вон еще шарики. Отпусти его. Ты мой. Отпусти. Ром, все, вставай, ты сейчас будешь весь этот. От пледа. Ой, боже мой. Надо ему 300 лет твой рис. Рома, все, вставай, я вытрушу тебя. Папа звонит. Баба. Так, мы уже сидим в машине, ждем Александра, сейчас двери закроет, все проверит там. Ой, забыли папе сказать, он этот интернет отсоединил, там все подсоединял. Сына, ну, может, сбегаешь, спросишь у папы. Скажи, папа, ты все там отсоединил, интернет там, шторки хай позакрывает. Ага. А потом, ой, я забыла. Ага. Как обычно. Ничего не помню. Да, все нормально. Я поеду домой только, ну, в смысле, за рулем только вот там. С поворота? Да. Что там, сказал? Да, все сделала. Ага, все хорошо. Это хорошо. Кстати, ночь у нас прошла спокойно, тихо. Спали хорошо. Ну, где-то 22 с чем-то, конечно, какой-то был прилет в Покровске там. Ну, а так, вроде тихо, спокойно. Ну, в квартире особенно, ну, вообще не слышно ничего, когда окна. В смысле? Когда окна закрытые. Так что все. Сейчас еще, конечно, попытаем еще одну удачу с Ромой. Будет там очередь, не будет. Не знаю, что делать, конечно. Либо в следующий раз приедем его целенаправленно на подстрижку привезем. Я испытываю. Не знаю, сейчас. Сейчас будем смотреть, короче. Так, ну у нас все та же локация. Наша дача. Вот. Вот цей. Приехали мы. Нет, тут другой не характер. Тарахтит какой-то прицеп, поехали люди. Ой, ну, наверное, у всех тарахтят прицепы, да? По нашим дорогам, Особенно, конечно. ну да, по нашим дорогам, и особенно у кого уже старенькие прицепы, тут у всех тарахтят. Ой, сейчас опять выгружайся, переодевайся, да? Мгм. Как всегда. Дети в телефонах. Ну, что еще делать? Оскар вот загорает тут, да? Оскар. Угу. А, конечно. Все, Оскар приехал до друзей своих. Ну да, хвастается Виктория. Папа простоял минут 20 в очереди, пока забрал посылку. Что там, Дуся? Расскажи людям. Ресницы. Набор ресниц, там как раз и клей, и пинцет, и все там. Скальпель, Скальпель. ножницы. Да? Папа у нас, как То всегда, есть шутит. Клей на запах самый нормальный из всего. Да? Ремувер ужасно воняет. И А кулек для клея дают? закрепитель. Нет. Что, свой надо брать? Да. Понятно. А ты уже нюхала? Да. Конечно, она что ты думаешь? А, ты уже открывала. Да. Она Понятно. постоянно же за клей и покупает это. Нанюхать. Чтоб штырило. Ой, Боже, я думала, что мы его задавили. да.
Набрали посуды на Викин день рождения, так как у бабушки там не хватает посуды. Беленькой набрали, вот, для всяких блюд. Все, вылазим. Мгм, сели и сидим. Боже, все встречают. Милка, Мурчик, привет. Стул, кресло. А Рома такой, кресло. Ой, божечки, ну гляньте это. Ну гляньте на это чудо. Да, Муртя. А Оскару дай погавкать ему и все. Засиделся, ну да, целые сутки сидел. Да, Оскар? Что ты тут? Кто там? А ну иди еще погавкай. Ой, боже. А? Лаваши сейчас разворачиваем. Лаваши? Зачем? Накидать за капусту. Ага. Так, посуду не разбить бы. Боже, как он выложил. Лаваши. Кавказские. Тут у нас орехи все сушатся. Ой, а тут же, как всегда, пакетов. Мама дорогая. Это просто жесть. Жрать быстрее. Кушать. А, на этот. Ну ладно. Надо сейчас. Ты не насрал тут? Надо смотреть на пол хорошо, аккуратно. Все нормально? Где ты спал? Говори. Ну, у него ж лоток стоит, он ходит в лоток. Потом раз Смотри. его поссал. Ну, нормально. Так, за Молодец. три дня. Мурчик. Мурчик. Ты Мурчик. Иди. Пошли. Ой, это какой-то кошмар. Романа, да? Це Романа. Это Романа, пускай переодевается, идет. Рома, возьми рюкзак. Это наши. Это тоже там сейчас продукты. Так, яйца надо достать. Все, и вот вещи, дочь, заберешь? Вот правда, когда мы будем, если будем С посылки получил уезжать. разного веса. А я не знаю почему. Вот, вага 12,5 килограмм, а в одной 12,1 килограмм. Ну, значит, что-то тяжелее. Намотал, да? Да. Мурчик. Я говорю, как если мы будем уезжать, у нас сейчас багажник забитый. Ну, детей просто не будем собрать. Да? Ну, Да. А Вику попробуй не возьми. Кто за рулем будет ехать, да, Ага. дочь? Ты ж скажи. Ну, а ты видел, как ремнями это делают? Я думал, может, тут адрес почты есть. А тут нет, это только индекс. А, нету, что ли? Не, ну и Почта? это что? Да. Эти Полтава? корешки накладные. Я думал, что Да. тут будут писать. Так там же тетя Света написала адрес. Да, папа имеет в виду, что вот тут думал написано будет. Так, ну все, давайте выгружаться, переодеваться и не знаю, чем жрать. Нет, Я хочу чай. есть. Я не ела. Я сейчас вам накручу эти, Хот-догов? да, Только лавашей. Уши сейчас она накрутит. Так, Я это мое туда. Фен куда? Тогда не Туда? буду крутить. В кухню. Вот это. Туда? Да, то все туда. Так, Ром, все, давай, иди переодевайся, сына. Угу. Лаваш делать тебе? Это, Ну, все тогда. это тоже туда. Там мои. Так, решили с Викой пойти на низ посмотреть, что там вода уже набралась или нет. Курям привет говорит, да? Я их еще не видела. М. Уже так на солнышке тепло, хорошо. Да, они Вообще. до сих пор тут есть. Кто? Ну, живность какая-то. Она в воде Ля. смотрит живность. Вот тут одни Сейчас покажу. большие.
А вот тут маленькие. А ну, чуть-чуть это так, чтобы они пошевелили. Не, чтобы они Ага. пошевелились. Я их боюсь. Я не знаю, что это такое в воде живет. Я сама... Что вот это длинненькое такое? Не знаю, тоже что-то такое Откуда непонятное. оно здесь взялось вообще? Ладно, если в этом было. Прикинь, рыбы начнут плавать там. Ага. Бабушка вчера тоже немножко покопала, тут прибралась. Чистота и порядок. Вот таким устройством плохо копать, в землю не вкопаешь. Да, ну так в по всю... нашей земле плохо копать. Ну это да. Да в этом году оно все такое сбитое, земля сбитая, вообще тяжело копать. Мы сейчас посмотрим, что тут за день произошло. Ничего. Ничего, как всегда. Все как было, так и осталось. А воды не больше стало? Где? Там? Нет, там, наверное, так как и было. Тут больше Ой, стало. как хорошо, тепло. Ага, тут больше стало. Сейчас Да ё-моё. покажу вам. Да, тут вообще начинает набираться потихоньку. Будем на катке. Ну, Зимой вон там, видите, кататься. уже начинает Ой, больше там. там. Тоже, глянь. Да, ну там и Боже было, ты. дочь. М. Там и было оно. Уже как не хочется холода вообще просто. Не хочется зимы. Сидеть в 4 стенах. Ой, да. Главное, чтобы было тихо и спокойно, а все остальное переживем, да, дочь? Да. Доча, как всегда, кушает. Если будем ехать, чтобы мы спокойно доехали. Ну, это да. Так что надо будет успокоительных напиться Кому-то, кому-то. кто будет с нами ехать, да? Ну да. Все нормально будет. Все хорошо. Может, вообще никуда не Ничего. поедем. Все будет отлично. Зато я буду уже совершеннолетняя. Да. И без... Через несколько дней уже. Ну ничего, это не главное. Это какая-то всего лишь пластмасса. Ну да. Главное, что умеешь ездить Главное, уже. что умею, да. Слушайте, ну какая-то тишина целый день вообще. Просто аж страшно становится. Не будет ли что-то ночью? Кукла, перестань. Короче, вы знаете, уже привыкаешь к вот этому бабахканью. И уже как-то тишина, как-то, короче, непонятно. Как непривычно уже. Александр тут под музыку копает. Включил себе музыку. И копает, копает. Только что выдавал. Кто? Оскар бегал? Так тут, я не знаю, он не врезался нигде. Ну, Ля на него. да, ты выкопал яму, лег в нее. Вот это мы его покупали сегодня или вчера. Да-да, слушай. Что Ну, а вытворяет? Ну, хочется. Кошмар, боже. Это какой-то ужас. А потом нам в кровати. Что? Довольный? Как вот не залез туда? Да, кстати, я его только что с улицы забирала. Не, водоем не залез. А, ну да, это Тут тоже бегал, хорошо. Тут пылюки было. Тут он и туда, и через забор, и в забор. И Так, и за Вика мне забор. только что кричит, говорит: мама, а ничего, что у нас Оскар, говорит, по улице бегает? Я говорю: да ничего. Ну, нормально. Я говорю: для папы, может, и ничего, говорю. А мы с тобой переживаем, как всегда. Я тоже переживаю, когда там дети. Ну да. Ну, я вышла, позвала его, говорю: заходи домой. Он зашел быстренько, Знаю, да. послушался.
Уже так хорошо солнышко светит, тепло вообще. Я в одной футболке. Утром прохладнее. Классно. Когда в теньке. Санька вообще он в шортах и в футболке. Хорошо так вообще. Солнышко так встать и загорать. Да. А где? А, ешь вилами, да? Да. Ты красавица. Так всегда. Какие Я нафиг тоже вилы? хочу этот Что? покопать. Ну возьми, бабушки там маленькой лопаткой мне дарили. В песке сядь там, поройся. Не хочу. Ну, видишь, уже не хочешь. Так, Ну, мне он лопату вторую всегда притащил. нас жалеет. Возле этого стоит. Не надо. Они трохи поднялись. Ну я чуть-чуть, ладно? Я Ой, что ж- нравится. Посередине. Вот так, туда, рой. Да, На да, дом. Скажи, нет, я так себя вижу, да? Да. Я девочка, мне можно. Девочка, вообще нельзя тут ничего длиться. Ну это да. Ну а что? Люди видят, что один ты только работаешь, и все. Да, конечно. Ну, конечно, бабушки снимают, когда ты снимаешь. Ну, бабушки нема, да, когда я Я снимаю. могу подтвердить публично. Кто И тут? меня никто не снимает, что я тоже работаю. Вот то именно. Я могу подтвердить, кому хочешь. Да никто не поверит, потому что скажет, ага, это ж он муж ей. Конечно, он скажет, что она все делает. У меня камера плохая, не снимай. Дэвин опять где-то пошел. То Мурчик, что ты? Здесь лазер. Даже ветра почти нету, да? Вот так наверху ивушка только колышется Ага. так немножко и все. Мурло. Да. А по тропинке неинтересно было, да? Мурчик, Надо по этому, иди ко мне. по копаному. Иди ко мне, мальчик, иди сюда. Ой. Иди сюда, иди. Иди ко мне. Мурчик, иди сюда. И Марсик, глянь, придет к нам даже. Да, вообще уже думаю, что мы на рыбалке. А нет, что-то он другое думает. Марс. Эля, Мурчик на него сейчас. Мурчик, не трогай его! Да ну чего ты, Ля, он нюхает его всего лишь, Ага. и все. Видишь? Марсик. Марсюня. Марс. Иди сюда ко мне. Марс. Марсик. Иди ко мне. Ох, и Марчунька. Все, бежи. Ты пришел, чтобы мне мешать, да? Да, тоже, видишь? Ой, ты боже мой. Марс, вот как раз вот ты вовремя пришел. Ага, и Мурчик, глянь. Они, короче, все сегодня купаются в этом. А потом к нам Соскучились все. приходят спать к нам, блин, грязные. Так, у нас уже вечер. Мы покопали и решили тут немножко надо будет кучу, вот увидите сзади, Саньке попалить мусор всякий. Вот. Боимся, конечно, что тут может загореться. Ну, мама уже костер зажигала, жгла костер, и все было нормально. Милка пошла. Так, ну все, мои дорогие. Все у нас все хорошо. Тишина пока, тихо, спокойствие везде. Ничего вроде нигде не бахкает, слава богу. Ну, как ночь пройдет, мы еще не знаем, конечно. Все в ожидании
чего-то, либо хорошего, либо плохого, короче, не знаю. Так что всем пока-пока, подписывайтесь на наш канал. Всем будем рады. Всем мирного неба, тихой ночи. Пока-пока.